Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами прочитаем рассказ, который называется «Мой костер». Автор Рахель Рознер. Каждый год перед Lag-BaOmer я не знаю, что делать. Кто поможет мне разжечь костер? В этом году я тоже уже спросил всех в классе. Йоси разжигает костер со своими родителями. Мои мама и папа не любят костры. Ури со своими друзьями-скаутами. Дани едет к двоюродному брату. С девочками я не хочу. А сидеть одному около огня как-то неприятно. За 2 недели до Lag-BaOmer я начал спрашивать даже тех ребят, с которыми не очень дружу. Янев сказал мне, что я не его друг. И это правда. Офер сказал, что я слишком маленький и не смогу принести дрова для костра. А это неправда, потому что уже в прошлом году я таскал дрова, а ведь тогда я был меньше. Я попробовал спросить своего старшего брата Ноама, но он, конечно, отказался, потому что он не любит, когда я цепляюсь к нему и его друзьям, как он говорит. Короче, со всеми дровами, которые мне удалось собрать, я остался один. Когда я рассказал папе, что один буду разжигать костер, он сказал, что для такого маленького мальчика, как я, одному зажигать огонь очень опасно, и попросил Наама помочь мне. Но Наам сказал, что он рано уйдет из дома, чтобы собрать еще дров, и папа понял, что ему ничего не остается, кроме как самому помочь мне. Накануне Lag-BaOmer я собрал на пустой площадке все дрова, которые мне удалось найти после Песаха. Я только не знал, кто будет сторожить мои дрова, чтобы их не растащили на другие костры, пока я принесу остальные дрова. И тут я встретил малыша Узи и пообещал ему жареную сосиску, если он согласится посторожить. Узи согласился. Я пошел за остальными дровами и вдруг увидел, что Узи разговаривает с Офер. Я испугался, что Офер захочет забрать мои дрова, и закричал ему: «Послушай, не смей таскать дрова из моей кучи, а то я позову своего папу». И вдруг Офер говорит: «Я не хочу у тебя ничего брать, и вообще у меня нет никаких дров, потому что в последнюю неделю я проболел. Ничего, если я посижу у твоего костра». Я подумал, 2 недели назад Офер говорил, что я слишком маленький, а теперь хочет разжигать костер вместе. Я ничего ему не сказал. Мне было приятно, что такой большой мальчик хочет присоединиться к моему костру. Я сказал Оферу: «Можешь присоединиться, если принесешь картошку и сосиски». «Ладно, посмотрю, есть ли у нас дома сосиски», — сказал Офер и побежал домой. Офер вернулся с огромным количеством картошки и сосисок, а в это время подошел мой папа и зажег костер. И все ребята на площадке увидели, что мой костер самый большой, а его огонь самый красивый. Сторож Узи получил 2 сосиски, а я и Офер устроили просто царскую трапезу: жареные сосиски и печеная картошка со сладким чаем. Офер сказал, что хочет и в следующем году разжигать костер вместе со мной, но я сказал, что подумаю, ведь в следующем году я буду уже большой и смогу это делать вместе со скаутами.